9:00 по самарскому времени. Машина оттаяла. Смотрите, сколько под ней водички. То есть реально прям дверь даже закрывается по-другому. Что ж, давайте запустим. Боже мой, кайф-то какой. Даже так интересно. Легко запускается. И аккумулятор чувствует себя великолепно. Вот если машина стояла в тепле, даже гидрики не стучат. То есть понятно, что двигатель... Нет, есть звук. Вот это именно гидрики. Сейчас масло везде пройдет и звук пропадет. Но думаю, сейчас выгнать можно. Дабы не засирать воздух тем добрым людям, которые меня пустили сюда. Перчатки можно снять. Вот мои перчатки, которые я думал, что потерял. Так. Машина прогрелась хорошо. И сейчас как раз... Я понимаю, что, наверное, скорее всего, кадры Negro Pop Edition у меня получается. Но все-таки. Мой любимый теперь уже держатель. Как хорошо, когда машина стоит в теплом гараже. Но и не совсем это хорошо. Говорят, что машины в них гниют, ржавеют. Сейчас, ребят, прокатимся и посмотрим, что же у нас из этого получится. Когда шел забирать машину, заметил, что как-то так по-бусурмански, как соловей-разбойник между двух куч снега, нарушая закон о полиции, об открытости, доступности и предупреждении правонарушений, спрятались сотрудники ДПС. Сейчас я специально пройду мимо них. Ну, посмотрим, как они отреагируют на автомобиль со 116 регионом, хотя меня здесь уже каждая собака знает. Но, тем не менее, надеюсь, вставлю еще кадр с видеорегистратора, где явно их будет видно. Посмотрим. Сейчас, друзья, повнимательнее смотрите, и вы увидите. Вот они, красавцы. Меня вроде как не заметили. Так, смотрим на стук. Нужны кочки. Что-то как будто бы издалека опять хочет такое побренькивать. Машина после того, как она отогрелась, ну, сама тишина. Сейчас там впереди нас ждет небольшой кочкообразная дорога. Мать твою, что ж тогда все-таки это гремит-то, а? Если это гремит.
Что такое может быть-то вообще? Машина помыта, машина прогрета, машина высушена, однако же звук остался. Не такой явно выраженный, но остался. Что это такое, нужно, наверное, на ямку забираться и смотреть. Ну, нет, ребят, это не лед, это не кусочки снега, потому что машина без 6 часов в сутки стояла в охренительно теплом помещении. А возможно, что были люди правы, что это стойка. То есть амортизатор задний у меня шумит. В общем, мужики, стук остался. Стук остался. Он на первый взгляд кажется менее выраженным, возможно, по той причине, что недостаточно я по кочкам проехал, но звук есть. Что-то сзади гремит. И действительно этот звук находится слева, хотя, в принципе, трудно, сидя в салоне, определить, что у тебя сзади бренькает. Возможно, капздец пришел левому заднему амортизатору, хотя поднимали мы, когда еще машина была оттаившая, когда я не искал причины этого брякания, все было нормально. Не знаю. В общем, стук есть, будем дальше разбираться.